Как сделать тише вентилятор на компьютере? Громко шумит кулер на процессоре. Скачиваем приложение SpeedFan, устанавливаем, запускаем. На вашем компьютере обороты вентилятора может не регулироваться. Выбираем свой вентилятор, вентилятор 1, 2, 3, 4, 5. У меня это вентилятор 2. Уменьшаем. Стрелка вниз. Уменьшаем обороты вентилятора. Вентилятор 1. Если у вас есть дополнительный вентилятор, можем также уменьшать. И вентилятор 3. Уменьшаем. 100% пытаетесь уменьшить, не уменьшается, значит обороты вентилятора не регулируются. Свернуть. Программное обеспечение свернуто в трей.